деревья. Ну потом уже начал собирать э, именно уже по назначению, потому что сами по себе есть дерево, но ну, вообще непредсказуемое. А тут еще нет. Ну хотя бы вот вишня, орех, абрикосы, э, орешник, вот орех. Самое красивое, конечно, слива абрикоса, но тут их еще нет. Береза вон, верхняя работа. Идешь, нашел, поднял. Кстати, вот сейчас выбрасывают эти ящики из-под апельсина Ой, какой материал! Я же собираю, сушу, уже есть на него. Другой раз что-то найдешь, уже в голове что-то сложилось сделать. Ну, вот были маленькие веточки, вот я выложил вокруг, нарезал. Конечно, трудоемкая работа, нарезать, отшлифовать, потом отлакировать это. Да, но зато потом же посмотришь и самому, и вроде бы интересно. Не знаю, как кому. А вообще дерево самый благородный материал. Почему так и много у меня таких работ чисто дерево. Это часть много еще. Много еще не сделано, задумок еще, еще больше.